все лица, причастные к изменениям участников мирных акций, работники милиции, прокуратуры, суда, которые принимают известные неправосудные решения и так далее, члены правительства, вот до президента, получат согласно решение суда, а такие изменения будут внесены оппозиции в случае прихода к власти, в Конституцию, в законодательство. Следующее наказание. Не менее пяти лет лишения свободы, без срока давности, вы понимаете, что через 20 лет будешь мил человек отвечать, без помилования, без амнистии, как минимум 5 лет отсидишь от звонка до звонка. Далее, пожизненно лишаешься право занимать какие бы то ни было должности на государственной службе. Пожизненно лишайся права на получение льготной пенсии. То есть его специальный стаж ликвидируется окончательно. И полная конфискация имущества. Более того, вы знаете, что такие лица иногда делают, скажем так, хитрый под конем. Кто-то умирает, кто-то кончает свою жизнь. Так я считаю, что в этом случае полная конфискация имущества должна распространяться на всех оставшихся близких родственников, членов семьи. Такое же наказание в обязательном порядке должно быть применено к лицам, которые посягают на честь и достоинство граждан, участников мирных акций, а именно обливают водой, всяким веществом и тому подобное. Далее. Такое же наказание должны получить все участники фальсификации волеизъявления граждан. Говорят, в Америке после убийства вторым тяжким преступлением считается неуплата налогов. На мой взгляд, вторым тяжким преступлением против убий после убийства человека должны считаться фальсификации выборов, Волеизъявление человека. Это кто может посягнуть на это? Только преступник. Поэтому он должен получить такое наказание. А также все те, кто использует админресурс, перкут, бандистующих молодчиков и прочие тоталитарные методы времен нацистской Германии 30-х годов прошлого века. Аналогичные наказания получают все судьи, прокуроры, следователи, троица которые обеспечили принятие неправосудного, упрежденного решения, отмененного Европейским судом по правам человека. И речь компенсация, назначенная Европейским судом по правам человека, будет выплачиваться не из государственного бюджета, как до сих пор, а за счет виновных. Я считаю, что сегодня оппозиция должна публично заявить о своих обязательствах перед народом. Я, к вашему сведению, сумел войти в контакт с Арсеном Борисовичем Аваковым. Человеком, который мог стать вашим мэром города Харькова. И вот когда я слушал его выступление, я вспомнил одну поговорку, всем известную. Чего вы такие дурни, то что бедные? А чего бедные, то что дурни? Был бы Аваков мэром, Никто бы здесь не безобразничал над вами. Не выступали бы в Харькове некоторые молодствующие лица и говорили, что мы там Евромайдан с кровью смешаем и тому подобное. Увы, этого у нас не случилось. Но это должно произойти. Так вот, Арсену Борисовичу я высказал в краткой форме эти свои предложения. Мы договорились так, и что я ему передам. Как вы поняли, я человек упрям, во всяком случае, пока мои ноги носят. И поэтому я добьюсь того, вместе с вами, что обязательно с уст оппозиции прозвучить это обязательство перед вами. Что в случае прихода к реальной власти, а именно, Получение президентской должности, большинство в парламенте будут несели соответствующие изменения в Конституцию, в законодательство. И отныне, раз и навсегда, при любой власти, участник мирной акции с любыми убеждениями, воззрениями будет чувствовать себя в безопасности. И в заключение, уважаемые товарищи, кто такая Екатерина Левченко? Оказывается, это ваша землячка, доктор юридических наук. Когда я рассказал, уважаемый мной Наталья Владимировна Зубр, которая стоит рядом, тут снимает, организатор Евромайдана или один из организаторов этого Майдана, она мне сказала, так это моя подруга с детских лет. Уважаемые харьковчане, я их обоих приветствую. И дай вам Бог здоровья. Слава Украине!